Мы очень рады приветствовать вас всех на наших очередных таких занятиях очень интересного курса, который называется «Академия мастерства современного педагога». Поэтому с кем-то мы уже встречались на самых первых занятиях, с кем-то мы сегодня встречаемся первый раз и дальше будем встречаться. Поэтому всех приветствуем, всем большой, огромный привет, потому что у нас из города Воркуты здесь участницы, из города Ухты, из Ударского района, вот я смотрю по географии тех, кто у нас учится на данном курсе. Конечно, всем огромный привет из города Сыктывкара. У нас сегодня очень снежно, у нас буквально снег заполонил, наверное, все, что только возможно. Поэтому пусть и как бы вот наши такие вам пожелания, что если вдруг, может быть, какие-то сомнения, печали, невзгоды, пусть вот все у вас точно так же покроет белым снегом, и настроение будет очень ровным, хорошим. Почему? Потому что у нас сегодня предстоит тоже очень интересная встреча. Мы снова встречаемся с Анастасией Ивановной Шлемко. Это у нас старший воспитатель детского сада из номер 52, из города Химки, абсолютный победитель всероссийского конкурса «Воспитатель года 2018», человек с очень активной жизненной позицией, который всегда очень охотно идет навстречу нашему профессиональному сообществу, всегда старается поделиться какими-то интересными вещами. Анастасия Ивановна, добрый день еще раз, да, находками, мыслями, потому что Анастасия Ивановна приезжала к нам в город Сыктывкар, и мы очень провели такую интересную, хорошую встречу на протяжении 3 дней. Нам было очень комфортно друг с другом, потому что и профессиональное сообщество очень хорошо приняло Анастасию Ивановну, и Анастасия Ивановна тогда очень так как-то, полюбилась, наверное, нашим коллегам, потому что это был такой первый опыт нашего общения, и мы очень рады, Анастасия Ивановна, что это общение, взаимодействие продолжается, потому что какие-то моменты, может быть, которые можете раскрыть только вы, это можете сделать только вы, поэтому мы всегда с удовольствием представляем такую площадку для того, чтобы вы общались с нашими специалистами системы дошкольного образования. Но я думаю, что все сложится, все получится. Вот коллеги уже начинают откликаться, и по количеству участников я тоже вижу, поэтому, может быть, где-то не совсем палатки у нас с интернетом в связи со снежными ресурсами сегодня. Так что, Анастасия Ивановна, все придут. Не переживайте, все будет очень-очень хорошо. Поэтому я с большим удовольствием еще раз приветствую вас, уважаемая Анастасия Ивановна, всех участников, и с удовольствием передаю вам слово. Поэтому желаем такой интересной, продуктивной, эффективной работы. И самое главное, чтобы вы друг друга очень хорошо поняли, как создается медиавизитка. Ну а после завершения сегодняшних занятий, Анастасия Ивановна, как мы с вами договаривались, да, потому что я, возможно, не смогу быть все время с вами, мы обязательно с вами на этой же платформе встретимся или договоримся, как это сделать по-другому. Поэтому еще раз всего хорошего, всего доброго, всем замечательного настроения. Анастасия Ивановна, ухожу из эфира, вам предоставляю слова. Давайте, все. Спасибо, тетя Оля. Спасибо огромное. Со снегом вас, коллеги. Неожиданно для меня была эта информация, что у вас уже снег, у нас дождь и тепло достаточно, поэтому я вас всех приветствую. Город Ухта вижу, все те же, все меня слушают, и я очень вам благодарна, что все пришли. Сегодня мы будем с вами разбираться в видеовизитке. Как ее делать, зачем она нужна, какое содержание и форму подачи будет интересно. Будем анализировать визитки, которые я приготовила. Ваши визитки, которые вы захотите представить, мы тоже с удовольствием посмотрим и дадим обратную связь. Что еще? Еще призываю вас, конечно, опять к диалогу в чате, как вы мне и писали. Большое спасибо вам. И, в общем-то, может быть, будем выходить в эфир. У кого получится, опять же, но будем стараться, пытаться. Итак, следующий слайд будет, естественно, посвящен уже нашему с вами диалогу. Для кого вообще создаются видеоролики и зачем? То есть нам нужно понять, видеоролик кем может быть создан. Понятно, мы не берем видеооператора, да, мы берем просто единицу какую-то. И для кого вот он будет, да, для кого он нужен,
Зачем он нужен? Вот мы сейчас будем с этим разбираться с помощью вас, естественно. Вот ваши представления о видеовизитке, какие они на сегодняшний день. Напишите, пожалуйста, вообще видеовизитка или видеоролик. Это разные вещи или одинаковые. И что там в этом ролике, визитке может быть? Пишите, пожалуйста. Для кого? Кто может задумать себе сделать видеоролик для себя? Презентация педагога. Угу. Еще. Кроме педагога, у нас педагоги – это учителя, простите, это воспитатели, всякие разные чудесные инструктора по физической культуре, музыкальные руководители, психологи, логопеды, ну и так далее. А еще он может быть сделан с какой-то целью еще одной. Да, отлично. Презентация учреждения. Это визитка, медийный такой образ учреждения. Может быть, да, для медийности, может быть, для чего-то другого. То есть у каждого из названных пока вами категорий, педагог, учреждение, есть еще и свои цели в этом видеоролике, да. Когда мы его создаем, мы о них тоже думаем. Сейчас про цели тоже проговорим. Еще есть варианты? Какие категории нуждаются в ролике, в видеовизитке? Педагог и учреждение. А кроме них, если мы не говорим, что не считаем руководителей педагогическими работниками, а не просто руководители, например, да, презентация руководителя. Может быть? Может, да? Угу. А вот для воспитателя, который работает на группе, ему важно еще кроме себя еще что-то презентовать. Или и что? Деятельность. Угу. Свою деятельность, а может еще свою группу. Может? Ну, то есть там, не знаю, медиавизитка группы «Колокольчик». Тогда зачем? Да? Думаем над этими вопросами. Презентация группы. Угу. Еще. Это не все категории роликов. Хотя, знаете, если мы берем педагога просто, да, то у него может тогда быть несколько направлений. Представление себя как педагога, да, представление своей группы. И еще, вот я лично как педагог очень здорово использую. Вот как только я научилась делать видеоролики, да, чтобы раскрыть аспекты своей деятельности. Это уже зачем? Спасибо, Алла Сергеевна. Я очень любила, мне это было необходимо для себя тоже, создавать видеовизитки, отчеты по проектам, по работе проекта какого-то большого, который мы делаем с детьми, маленького проекта, неважно. Вот когда у меня появилась такая возможность делать это вообще на телефоне, но сначала, понятно, я не умела это делать, а делала только на компьютере, вот, но все равно, да, вот это вовлечение родителей в нашу деятельность и отчетные материалы в виде видеоролика о чем-то интересном, да, что у нас проходило в группе или в детском саду, когда я стала старшим воспитателем, я это обязательно отражала в виде вот этой видеовизитки, видеоролика проекта, да, отчет о проекте или отчет о проделанной работе. И вот сейчас на втором слайде у нас это появится, то, что мы с вами проговорили. И
естественно, когда мы решаем создать видеоролик, нам нужен какой-то план, нам нужно что-то в голове держать, да, для кого понятно, теперь зачем. Вот несколько, да, в правой колоночке у нас зачем. И мы понимаем, что конкурс – это самая такая история, которая очень сильно мотивирует педагога и вообще любого человека, да, на создание видеоролика, обобщение своего опыта работы и так далее и тому подобное. То есть, в принципе, вообще конкурс, я фанат конкурсов, и даже когда мы разговаривали недавно там с педагогом по фортепиано, она говорила о том, что мои вот ребята, они, в принципе, хорошо играют, да, достаточно там на фортепиано здорово все делают, но как только мы начинаем участвовать в конкурсе, все силы, как бы, да, и вот все ресурсы подключаются, и невероятный скачок происходит у ученика, если это, опять же, конечно, его, ну, совместное желание, да, и педагога, и ученика участвовать в конкурсе, вне зависимости от результата происходит квантовый скачок в развитии ребенка, например, музыкальных его каких-то вот этих умений. Так вот, отвлеклась. Грант, да, грантовые истории. Я неправильно написала, по-моему, грант. Это, извините, пожалуйста, за ошибку. Только что ее заметила. Вот. И грантовые истории, когда учреждение выходит, да, подавать на какой-то проект, на что-то такое, чтобы получить потом, например, деньги на реализацию. Такое тоже, скорее всего, у вас есть, и везде это практикуется. Тогда тоже все встают, собственно говоря, на то, чтобы, ну, как бы разработать этот ролик. Медийность. Это уже немножко другая история, да, когда вне зависимости от грантов, от конкурсов, от отчетов и от всего на свете, вот хочется или учреждению, или руководителю, или просто педагогу, да, быть медийным, быть открытым, нести что-то с собой людям, о том, о чем мы говорили с вами на прошлом занятии, да, про Инстаграм и про вот эти все истории. Вот, ну и, собственно говоря, про отчет я уже с вами тоже вот это проговорила, все свои такие как бы интересности, да, которые я считала нужным донести до родителей, опять же, через какой-то медийный образ того, что мы делаем. И это действительно важно и интересно. Что мы здесь учитываем, когда мы идем, например, с роликом, вот с этим видеороликом, готовим его для конкурса? Ой, опять ошибка, простите, друзья, что-то я была не в ресурсе. Так вот, значит, когда мы идем на конкурс, нам важно узнать критерии. Критерии оценивания, собственно говоря, видеоролика, который мы будем представлять на конкурсе. Плюс очень важно, конечно, понимать, в какой номинации мы участвуем, потому что сегодня мы будем смотреть несколько видеороликов, которые нам надо будет проанализировать, и для этого нам надо будет понять, что это за номинация была вообще. Она соответствует, этот ролик, той номинации, в которой он участвует. Это тоже очень важно. Грант, опять еще одна ошибка. Значит, грантовая история – это про требования. Требования, которые прописаны вот в этом положении и в том, каким образом оформляются проекты, которые участвуют в гранте. Дальше, медийность. Нам важна здесь цель этой медийности. Моя цель – себя предъявить или предъявить свою группу, да, или что там, вот о чем речь. Ну и плюс, конечно, целевая аудитория, которая будет меня смотреть. Насколько мне там нужно будет слишком научным языком говорить, или очень таким популярным, или спеть там можно, или стихи рассказать. Ну, в общем, это туда.
Ну и отчет – это просто интересное какое-то обобщение, когда мы смотрим и оторваться-то не можем. Так бывает очень редко, потому что все отчеты в основном это набор фотографий, естественно, да, которые значимы для педагога, значимы для детей, но не очень значимы для остальных, кто смотрит это. И вы сегодня, в принципе, мы тоже посмотрим некоторые отчеты. И когда мы делаем такой отчет, все-таки мы думаем еще не только о том, что это так было классно, это так было здорово нам с ребятами, но мы еще думаем о том, а как все-таки показать или выявить, да, вот это вот, высказать с экрана через этот ролик то, что мы чувствовали, и как нам было здорово для других, которые этого не видели, да, которые в этом не участвовали, и которые, конечно, ну, могут набор фотографий вот этот, да, воспринять, ну, не особо-то интересно и переключить. Вот, то, что нам, в общем-то, не очень нужно. Так, ну и в принципе, наверное, вот сейчас я хочу, да, я хочу остановиться на примерах вот этих отчетов, на примерах видеороликов или видеоролика, я не нашла пока больше, представления учреждения, да, и представление руководителя, например. Мы вот это сейчас посмотрим с вами, а дальше будем разбирать уже видеовизитку педагога более подробно, с критериями, с ошибками, что нужно учесть, как вообще делать, да, алгоритм вот этого делания, изготовления ролика и многое другое. Поэтому сейчас мы немножко распылимся на вот эти составляющие, которые уже проговорили, да, видеовизитка, например, отчета какого-то по проекту, вот, и видеовизитка учреждения. Итак, я сейчас покажу вам, сейчас мы покажем через экран, я надеюсь, опять у нас не будет такого, что будет долго компьютер мой думать. Так. Вот. Прежде чем мы будем смотреть, вы сейчас, наверное, нет, я не буду сейчас комментировать, вы его посмотрите и скажете, вот так мы от обратного пойдем, да, и скажете, про что этот ролик, зачем он делался, для чего и с какой целью. Угу. Вот. Наверное, так. Готовы? Вы пока себе там где-то в заметочках пишите, что вам как бы, да, кажется. А дальше будем это обсуждать. Это видеоролик учреждения. Ну, естественно, нашего детского сада. Сейчас я сделаю, наверное, на весь экран, чтобы было лучше смотреть.
Мгм. Так. Ой, изображение было? Все хорошо? Ага, да, все в порядке. Все, спасибо, Татьяна Валерьяновна. Итак, ам, я жду ваши какие-то размышления по этому поводу, в смысле того, что вот о чем, да, что наше учреждение пыталось о чем рассказать и что попросить. Мы в чем-то участвовали, скорее всего, да, там в начале было. Жду пока ваших ответов. Чуть-чуть они идут с запозданием, скорее всего. А если нет никаких, так тоже бывает, что непонятно про что ролик, да? Вот, тогда можете просто писать непонятно про что, не знаю. Это нормально. Угу. Угу. Спасибо, Алла Сергеевна. Так. Еще есть варианты? У нас все участники собрались, 21 человек. Спасибо. Так, да, если да-да-да, можно выходить в эфир, пожалуйста, можем поговорить. Алла Сергеевна уже пробовала, и у нас получилось с ней общение. Так, если, ну, больше нет, да, никаких, данный видеоролик, это презентация группы, да, для родителей, спасибо, да, Ольга, и это тоже. Ну, здорово, хорошо, не буду больше я. Вы пишите, пожалуйста, потому что еще, может быть, идут у вас размышления, может быть, вы просто уже ждете, о чем это было. Значит, это был ролик, снятый для вот перечисленных двух, значит, идей коллег наших. Действительно, презентация группы кратковременного пребывания для ребят с мамами. И они такие маленькие, и вот видите, у нас там много количества большое игровых сеансов для них раз в день, и много видов разной деятельности, и много педагогов с ними работают. Вот. И мы 3 года так работали, а дальше решили соединить как бы, да, вот эту видеопрезентацию нашей группы и выйти с ней на конкурс по поддержке на инновационный проект, чтобы разработать уже хорошую программу, методические материалы различные, да, по апробации вот этой вот системы работы с малышами. Поэтому этот ролик, он и для родителей, как вы догадались, да, и для конкурса, для получения гранта. Мы его, да, спасибо, реклама для родителей, да. Вот, и для получения гранта, конечно же, он писался, ну, то есть там прописывался еще сам грант, очень сложный был текст, много всяких требований, но к ролику как таковому требований не было жестких. Соответственно, мы сделали этот ролик вот и как рекламу для родителей, и плюс вот на титульном листе там, да, была обозначена как бы наша миссия, для чего и на какой конкурс мы выходим. Соответственно, вот таким образом у нас получилось выиграть получить, вернее, да, этот грант 500 тысяч, и мы их очень с толком потратили, потому что наши вот эти малыши, ребята с мамами ходящие, теперь
теперь могут совершать такие гостевые визиты в ясельки, прямо в группы раннего нашего развития, где они без мам уже, и там спокойно тоже присматриваться, да, вот к тому воспитателю, который скоро их примет уже без мам, присматриваться, да, смотреть правила через вот этих своих значимых взрослых, в спокойном темпе, да, вливаться в детский сад. Вот. Дальше, значит, дальше пример я сейчас покажу. Там такие длинные видеоролики. Я даже не знаю, как нам лучше быть. Ну, какой длинный, там, 10 минут, например, да, или 7 минут. Ну, как отчет, да, вот как проект, как отчет мы делаем. Тоже их я делаю. И мы сейчас посмотрим с вами, например, вот такой. Сейчас, минуточку, мы найдем. Не будем, наверное, тоже его долго смотреть. 7 минут – это достаточно долго. Сейчас загрузится, минуточку. Угу. Ну, или я буду перекручивать чуть-чуть. Цыплята из белка.
Мгм. Да-да-да, спасибо, Наталья Алексеевна, за такой вопрос. Там я, видите, перекручивала, ну, побыстрее делала, хотя там как раз были вот эти вот выявлены еще, да, у нас ребята, когда за ними наблюдали, они говорили: боже мой, это же вот этот вот очень-очень дерзкий, они говорили, дерзкий цыпленок. И вот этот дерзкий появился как раз, получился петушок, вот этот пестренький. Вот, он очень боевой и сейчас до сих пор еще живет в курятнике и, в общем, радует курочек, да. Вот, поэтому вот такие отчеты по мероприятиям, они, конечно, ну вот видите, навсегда остаются вот у нас и в нашем как бы опыте, и они, мы можем их пересматривать. Мы очень часто это делаем, когда, например, идет, ну, например, конкурс чтецов идет у нас, да, в детском саду, и нужно, например, на подведение итогов сколько-то времени, на подсчет баллов, да, у нас сидят родители, например, да, там ребята ждут. И мы включаем наши всякие ролики, отчеты по всяким вот этим нашим проектам. И здорово, потому что ребята узнают себя. Это малая часть того, да, что у нас есть, потому что очень часто ребята с родителями делают. У нас очень много разных каких-то совместных проектов, в смысле там сфотографируй себя где-нибудь там около осеннего дерева или осеннее, что-то про осень или что-то про зиму. И есть цикл таких роликов «Времена года», где наши ребята тоже себя очень узнают, всегда там машут или кричат: смотри, это я маленький, ну и, в общем, и так далее. Это здорово, забавно. Вот. И давайте еще один ролик я вам покажу, да, тоже как отчет, но и тоже ролик ну, такой, то есть это большая работа тоже нашего детского сада совместно с социальными нашими партнерами, Центр развития детей и психокоррекции детей с расстройством аутистического спектра. Это и маленькие дети, и большие дети. Здесь будут в основном большие, потому что нам был важен этот проект для социализации подростков. И мы его затевали и продолжали, и 2 года он у нас длился. Сейчас это уже не проект, и сейчас это уже наша жизнь, как бы, да, мы с ними продолжаем, ну, как бы взаимодействовать, да, но вот хотела тоже вам показать быстренько, и вы мне тоже, может быть, напишите, как, вот, что в этом ролике я хотела показать, да, или что мы хотели этим роликом показать для вот медийности, да, для идеи, что ли. Сейчас, минуточку, вот он, я его найду, он загрузится, и мы будем смотреть. 6 минут, поэтому...
Итак, тормозит немножко у меня видео, простите, пожалуйста. Надеюсь, что всем было видно. Переключаюсь. Взаимодействие член семьи, вовлечен член семьи, одно, да, общее дело. Да. И здесь две такие большие цели по привлечь внимание к тем вот этим инклюзивным проблемам, которые существуют у нас в России до сих пор, да, и все-таки открыть какую-то дорогу, посмотреть, что, чтобы все посмотрели, что это можно легко и осуществимо. Так, вот, значит, что дальше? Дальше мы приступаем с вами к... Здесь, в принципе, ролики, вот эти видеовизитки, они могут быть на совершенно разные темы, вы уже поняли, да? И могут быть, я могу их показывать много. И, допустим, мы были на дистанте когда, и как все были на дистанте, у нас тоже собралось несколько там интересных кейсов, которые... Мне захотелось обобщить и опять презентовать работу детского сада в дистанционном формате. И тоже это медийный некий образ, да, учреждения. Здесь всего 1 минутка, поэтому я позволю себе вам еще вот это показать. И уже мы перейдем к критериям и вообще как делать визитку педагогу. Хорошо? Итак, сейчас быстренько я найду наш... Сейчас. Вот они. И мы посмотрим все тут быстро. Видите, 1-2 минуты. Здравствуйте, ребята. Давайте со мной поиграем. А что будет дальше? Кого мы еще увидим в лесу?
Это мы с вами узнаем завтра. Всем пока. Ребята, привет! Вы представляете, я в космосе. Оказывается, наша Земля – это огромный шар. У нас заканчивается кислород. Все, пора на Землю. До встречи. Вот трещина в космосе. Все. Привет! Ну что, после дождя хочется, чтобы вышло солнышко. А что будет, если будет солнце после дождя? Обычно пакет, сухой рис, пищевой краситель. Стихотворение Ангелу. Потом мы возьмем вот эти полоски, клеим, Я надеюсь, вы вспомнили себя. Я тоже вспомнила. Ну, и это наша память. Да, это все позволяет нам сохранять то, что было, и то, чем мы можем гордиться или стесняться. Итак, мы продолжаем дальше. Спасибо вам за терпение, что посмотрели. И, собственно, некоторые вещи даже обсудили. Итак, мы приступаем к видеовизитке педагога. И мы понимаем, что нам важно вот в самом начале понять, что представлять там, в этой визитке, и как представлять, да, то есть форма подачи. И дальше, когда мы это немножко поняли, да, существуют там определенные пункты, которые тоже нам нужно учесть, когда мы начинаем работу над роликом. Итак, форма подачи. Я не буду с вами в диалоге сейчас, хотя, в принципе, наверное, может быть, вы что-то еще добавите, может быть, вы видели еще какие-то визитки, да, или, может быть, вы себе представляете еще что-то, да, что может быть, да, по форме подачи. В основном вот такая статистика. В основном педагог рассказывает о себе, о работе, о том, что он любит, чем увлекается и так далее. Иногда бывает, что о педагоге рассказывают, и тогда это репортаж получается, ну и может быть детский репортаж, рассказ детей о педагоге. Еще добавляйте, пожалуйста, свои варианты, возможно, да, они есть, и вы их где-то видели. Это будет тоже мне в копилочку, очень интересно. Вот. Но пока я встречала только вот такие варианты. И какой из них лучше, какой из них хуже, такого не скажешь. Да? То есть нельзя об этом говорить. Вот репортаж, это значит не то. Или отразить не могут. Да? Или там дети о педагоге хорошо не расскажут. Но хочу отметить здесь, мы посмотрим еще ролик тоже, да, то когда вы собираетесь рассказывать, чтобы о вас рассказали дети, да еще дошкольного возраста, то мы понимаем, ну, сколько они могут рассказать. Ну, ответить на какие-то наводящие вопросы. Какая ваша воспитательница, да? Ну, вот они могут сказать там добрая, еще там какая-то, может быть, какой-то разговорчивый ребенок на правильные взрослые, да, вопросы ответит более развернуто. То есть, когда мы берем интервью у детей, оно должно быть очень органичным. Оно должно быть
от детей, вот живым, да, то есть это не должны быть заученные детьми какие-то тексты, да, которые они воспроизводят для того, чтобы презентовать педагога. Вот я, честно говоря, ну, это моя личная позиция, но мы сегодня тоже это посмотрим, потому что, ну, как это сказать-то, заученность детей, она не очень красиво как бы забивает баллы, да, берет баллы или забирает баллы, наоборот. То есть не добавляет она баллов к работе педагога. Вопросы большие возникают. Так вот, мы выяснили, да, что варианты представления себя могут разные быть, и они должны, ну, то есть нельзя сказать, что они какие-то лучше, какие-то хуже. Все имеют место быть. Это может быть мультфильм, да, в виде мультфильма. Это может быть в виде, опять же, да, репортажа, в виде, ну, то есть в любом виде, в любой форме. Это ваше решение. Но самое главное там, что отразить. Давайте посмотрим. И что нам понадобится? Вот он, да, вот эти пункты, эти шаги нам будут нужны. Во-первых, вам нужно обязательно будет обобщить, там найти, вернее, не обобщить. Сначала полазить по всем фотографиям своим, по всем флешкам, да, по каким-то архивным семейным фото. Если неохота по ним лазить, значит, нужно себе записать, да, что нужно дофоткать или снимать там семью, да, где мы будем, что мы будем делать в это время и так далее. Дальше обязательно вот эта вот педагогическая идея и концепция должна быть видна, ее надо чувствовать, понимать, и не только вам, а еще и тем, кто будет смотреть, да, что вы хотите рассказать, что для вас важно, интересно именно в профессии, именно в педагогике. Какие ошибки бывают? Бывают ошибки, когда рассказывают просто о том, что я люблю детей, да, там, что там надо их поддерживать инициативность, самостоятельность, я их хорошо укладываю спать, так тоже бывает. Да, мне важно, чтобы они там хорошо разговаривали чисто. Ну, то есть вот много-много всего такого, за что не цепляется ухо, да, ухо человека, который слушает, например, этот текст. Потому что это все общие фразы, которые вашу точку зрения, да, в педагогике, в профессиональном таком сообществе не отражают. Вот. А еще лучше и вообще интересней, да, когда педагог выходит на конкурс, и еще отразить там изюминку свою. То есть вот ту все-таки педагогическую находку, с которой вы идете, которая у вас лучше всего получается, и ей вы хотите поделиться. И, конечно, сюжетная линия, начало и конец. Это все должно быть логически. Если вы начали с одного, да, то и заканчиваете этим же. Да, то есть вот каким образом у вас сюжет этот вот развиваться будет. Плюс, ну, начинаться и заканчиваться, да, и внутри развиваться. Что там вы захотите, придумаете, во что вы это упакуете, да, в какую интересную сюжетную линию. Может ли не быть сюжетной линии интересной? Может, да, конечно, а может ее и не быть вообще. Это могут быть хаотично выстроенные какие-то фотографии, но за это, естественно, вы не получите баллы и, естественно, не будет интересно смотреть на ваш ролик. Вот и все. Несколько вариантов одежды. О чем я? Если вы снимаетесь для ролика, да, вы зовете оператора, например, или вы сами решили, да, снимать, то в любом случае ваш образ должен быть продуман на всех этапах. Например,
вы снимаетесь в течение там, не 3 часов, да, вам нужно отснять и с родителями, как вы, например, да, и с детьми, что-то свеженькое такое, яркое, и с педагогами. И вы не сможете, ну, как бы, будет не очень интересно, если вы в платьишке красивом или в пиджаке деловом будете с детьми что-то там лазить еще и каким-то образом взаимодействовать. Поэтому все-таки предусмотреть вот эти варианты переодевания, как это может и не нравиться, да, но это важно предусмотреть. Ну и письменная раскадровка – это вот самая, ну, мне кажется, самая такая главная история, которую я, например, и очень многие люди игнорируют всегда. Я игнорировала ее по какому поводу? Потому что я делала так вот эти ролики-отчеты, да, то есть ролики-отчеты, когда ты делаешь вот с этими там, мы видели, да, и цыплятки, и что там мы еще смотрели с вами, да, то есть я это делала всегда без раскадровки, не тратила я на это время свое, и вообще зачем это нужно, всегда думала я. И когда ко мне пришел первый раз профессионал меня, да, снимать, оператор, он сказал: а где ваша раскадровка? Я говорю: а что это такое? Оказалось, это некий текст, да, который разбивается на 2 столбца. Я сейчас их вам покажу, мы их прочитаем и попытаемся тоже определить, про что это. Так вот, я без раскадровки работать не буду, сказал он мне. Тогда я вот первый раз задумалась о том, как бы, что это нужно. Странно, зачем? Вот. И потом, когда я начала работать уже дальше, да, с педагогами, с собой уже в конце, то всегда тоже требовала раскадровку, просила написать, потому что, во-первых, нужно... Человек меня не знает вообще, да, вот он пришел, кто я такая, что мне нужно, что я хочу. То есть вот так не бывает, что я приглашу кого-то и скажу: сделайте мне ролик профессиональный. Он ничего вам не сделает, потому что он другой, он не про вас, и он про вас ничего не знает. Соответственно, все-таки, да, раскадровка нужна, и она помогает понять вот эту концепцию, понять, что там и как. Дальше, значит, в этой письменной раскадровке должно быть вот что. Смотрите. Да, это вот сейчас будет 3 варианта, которые мы посмотрим с вами. Вот. И давайте посмотрим. Это ролик, это ролики, 3 ролика педагогов. Да? Читаем, смотрим и предполагаем. Мы сейчас будем его смотреть, да? Мы просто предполагаем, про что это. Что она, с чем она идет, например. Можем мы сейчас предложить, потому что здесь только начало ролика, серединки нет. Давайте посмотрим. Да, и вы видите, что раскадровка состоит из 2 столбцов. Первый столбец – это текст. Текст, который будет или закадровым, если это повествование о педагоге, или это будет текст в кадре, да, когда педагог говорит сам о себе. Здорово, я люблю, например, да, это приятно смотреть, когда есть и закадровый текст, и, например, да, сам педагог о себе говорит, и он проявляется в ролике сам. То есть мы его видим, он сам говорит, мы можем оценить, вот какой он, да, как он выглядит. Так, скажите, пожалуйста, напишите мне, может быть. Здесь рассказ педагога о себе или здесь больше репортаж? Рассказ о педагоге в 3 лице. Пишите, пожалуйста.
Да, и пока вы пишете ответ на мой вопрос, значит, я дальше говорю, что вот этот левый столбец мы видим, да, что он текст, о чем говорить, а правый правый столбец – это о том, чем наполнять. Это видеоряд визуальный, правый, левый – это словесный такой аудиоряд. Пока вам сложно или мы, ну, как бы просто отстает, сообщение отстает? Или вопрос я плохо сформулировала? Вот это раскадровка ролика. Это какой пример представления себя? Угу, все, поняла. Значит, раскадровка ролика. Какой пример представления себя? Это о педагоге рассказывают или педагог сам о себе рассказывает? Здесь можно понять по ролику, по раскадровке, по тексту? Или нельзя? Еще потом 2 мы посмотрим, там тоже самое будет, такой же вопрос. Или плохо видно? Ага, сам о себе. Угу. Предполагаем, что так. Угу. Хорошо, больше таких нет, да, предположений? Давайте дальше смотреть. Следующая раскадровка. Это мой ролик. Кто на меня подписан, его видел и знает, куда я его делала. Делала я его уже сама, когда совсем научилась, и когда бы не подумала, что я буду делать для себя, для своего ролика раскадровку. То есть все-таки это очень удобная история. Я вот еще раз говорю, да, что все-таки не жалейте времени, да, на то, чтобы делать вот такую раскадровку себе. Вы видите здесь кадры, да, и кто увидел мой уже ролик, спасибо, Наталья Алексеевна, да, кто видел мой ролик, видит, что я здесь думала, например, что я говорю, записывая себя из машины. Да, точно, сама себе, спасибо, потому что здесь много я много якаю, вот, и здесь на самом деле потом было все по-другому, да, то есть я изменяла, да, по-другому решила сделать. Но в этих роликах, которые мы сейчас будем смотреть, нам нужно... Да, спасибо, Ольга, сам представитель педагога, написанный конкурс. Да. То есть вот эта раскадровка, я рассказываю сама о себе. Так. И дальше у нас раскадровка еще одна. Это такая тоже рабочая. Здесь мы видим, что это музыкальный руководитель. И это тоже для оператора важно. Вот что она видит, как она видит, что там будет, что за сюжетная линия будет и так далее. Здесь о себе педагог говорит или о нем в третьем лице говорят? О себе. Спасибо, Алла Сергеевна. Да, тоже о себе. Итак, мы сейчас посмотрим вот эти 3 ролика по порядку. Да, и посмотрим, что в итоге получилось. Я хочу начать вот с этого, да, с музыкального руководителя. И что вы посчитаете интересным про это написать? Да? Вот мне просто интересно тоже ваше мнение. Так, сейчас я экран включу. Это наш музыкальный руководитель. Чудесный, волшебный, вообще замечательная женщина, но мы абстрагируемся, да, мы же не знаем, кто она. Вот вы, например, не знаете. Это знаю только я, какая она классная.
Удалось ли ей показать, какая она классная? Или удалось ей показать вообще, что для нее важно, да, что для нее интересно, чем она увлечена, например, да? Поэтому мы сейчас на этот ролик с вами посмотрим внимательно. Сейчас я попытаюсь его загрузить. И вы себе отмечайте, да, что вам потом сказать по нему. Сейчас, минуточку, простите, пожалуйста. Умеет ли ребенок слышать? Угу. Сейчас немножко он, наверное, загрузится. Прям тяжело. Минутку, сейчас попробуем еще разочек. Умеет ли ребенок слышать и слушать себя? Может ли взрослый ему в этом помочь? Сложный вопрос. Хотите, ответим на него вместе? Тогда начинаем. Жизнь – это путешествие. И не всегда ясно, каков наш путь. Нужно многое попробовать. Потому что когда мы пробуем, исследуем и ошибаемся, мы начинаем чувствовать и понимать себя и находим свое предназначение. Мой путь – это сумма каждого отдельного момента моей жизни. Педагог-хореограф в детской школе искусств, психолог в детском саду, воспитатель. И, наконец, я нашла то, что подарило мне чувство радости, вдохновения и смысла. Я стала вести музыкальные занятия. Спасибо тем, кто поверил в меня и дал мне эту возможность. Музыка – это праздник. А готовить музыкальные праздники, которые приносят радость всем, и взрослым, и детям, особое удовольствие. Я использую для создания таких праздников проектный метод. Нахожу детский интерес, от которого можно оттолкнуться. Развиваю идеи ребят, включая в нее разные виды деятельности. И завершаю все проведение праздника, которые становятся результатом или по-другому продуктом нашего проекта. Именно тогда я вижу более глубокую включенность детей, воспитателей и родителей. Ведь мы все вместе живем в выбранной теме, изучаем ее с разных сторон, проникаем в суть, в глубину. Праздник проходит, наполняя каждого участника собственным уникальным опытом, который раскрашивает его картину мира новыми красками. Дети становятся более наблюдательными и инициативными, проявляют себя в той деятельности, которая им ближе, при этом учатся слышать себя, свои желания, свой голос. А взрослые начинают вовремя замечать, поддерживать и помогать реализовывать детские идеи и замыслы. А для меня очень важно работать с педагогами детского сада в одном ценностном поле, с едиными подходами к общению с детьми. И поэтому наши встречи дают нам возможность заметить, обсудить и бережно развивать личностные проявления каждого воспитанника. Мне очень хочется, чтобы каждый ребенок смог стать собой сейчас и стать собой в будущем. И смог сказать: я и вправду существую. Угу. Да, так. Ну что, давайте мы будем здесь держать две такие направления, да? Помните, как мы на сайты смотрели? Удалось ли ей показать и раскрыть себя, свою педагогическую, так, давайте вот вернемся на наши, что там нужно, да, педагогическую идею и удержать сюжетную линию. Давайте, пожалуйста, пишите. Да или нет? Что удалось, что увидели, что не увидели? Педагогическую идею увидели? Сюжетную линию увидели? Угу. Удалось. Угу. Может быть, чего-то не хватило вам о педагоге? Угу. Спасибо, Вера Васильевна. Угу.
Ольга, спасибо, Алла Сергеевна. Мгм, мгм. Так, все, да? Больше мнений нет. Спасибо, очень увлекательно. Мгм, мгм. Так, ну что, хорошо. Спасибо, получилось. Да, вижу, все получилось. Хорошо. Теперь мы смотрим ролик. Давайте вот этот. Я у этих двух чудесных девушек наставник и готовлю их, куда пытаюсь им подсказать, что да как. Поэтому следующий ролик это тоже девочка, с которой мы дошли до лауреатства в областном этапе конкурса «Воспитатель года». А сейчас с музыкальным руководителем мы в начале пути. Начало пути у нее городской этап конкурса. Вот как раз сегодня визитки все отсмотрели. Так, сейчас мы будем смотреть вот этот ролик. Нам тоже важно понять, да, что у нее и как. И дальше мы их сравним. Хорошо? Потому что номинация одна, требования одни. Вы когда-нибудь были в музее жизненных вех? Необычно? Да, необычно и очень интересно. Открыт музей более 25 лет. И за это время в нем появилось очень много разных экспонатов. Здесь вы можете узнать обо мне все, что хотите. Добро пожаловать! В данной музейной коллекции вас ждут невероятные открытия. Например, семейное фото педагогической династии Долженко. Какая веха присутствует в жизни каждого человека? Безусловно, это образование. Оконченный с красным дипломом, ныне входящий в состав другого вуза, МГГУ имени Шолохова занял в экспозиции свое место. Знаете ли вы, что у каждого музея есть центральный экспонат? В нашем музее им стал детский сад. Он появился здесь 6 лет назад, и именно с ним связаны несколько следующих экспозиций. Можно ли представить детский сад без детей? Конечно же нет. Творческие работы детей по конструированию достойно занять место в любом музее. А открытия, совершаемые ими на познавательных занятиях, сравнимы с маленькими научными прорывами. Неужели все новое и интересное, познаваемое в работе и в поездках, просто прячется в стол? Совсем нет. Всем полученным опытом Ксения Родионовна активно делится с коллегами и родителями в мастер-классах, семинарах и конференциях. Благодаря виртуальным технологиям мы можем, находясь в любой точке мира, посетить данный музей. Именно созданию виртуальных экскурсий учатся и дети. Это помогает им начать взаимодействовать друг с другом, расширяет границы и учит формулировать свои мысли. А благодаря простому алгоритму создать проект своей экскурсии вместе с ребенком может каждый желающий. Мы пришли в музей Победы. Это землянка. В ней солдаты готовились и даже жили и скрывались от врагов. Танки бывают разных видов. Большие, маленькие и даже средние. Самолет, корабли. Конечно, детский сад является центральным и основополагающим элементом, но время на другую интересную деятельность все равно находится. Всему, что вы видите в этой экспозиции, Ксения Родионовна готова научить не только детей, но и взрослых. В завершении хочется пожелать, чтобы любая и работа, и творчество удостаивались награды. Ей может стать не только грамота или кубок, но и восхищенный взгляд, и радость от выполненной работы, и просто улыбка. Очень хочется продолжения экскурсии. У вас так много возможностей. Какую же дорогу вы выберете дальше? Отвечу словами О. Генри. Дело не в дороге, которую мы выбираем. То, что внутри нас выбирает дорогу. Именно так я строю свой путь.
Мгм. Да, Алла Сергеевна, вот я увидела ваш комментарий про музыкальное сопровождение. Мгм. Да. И вот теперь давайте мы уже, как бы, да, если это конкурс, то тогда мы понимаем, да, что перед нами, как перед экспертами, проходит много разных роликов, да, и нам важно дальше, ну, то есть вот эксперты, да, садятся, анализируют и смотрят, да, уже ну, в сравнении каком-то, да, и смотрят, где что лучше, где что хуже. И сейчас у меня тогда вот такой вопрос, что у нас вот с этим роликом? Как вы здесь что увидели про сюжетную линию по сравнению с тем роликом, да? То есть вот сюжетная линия по сравнению с тем роликом была ярче, интересней или одинаково интересно и понятно, про что было? Именно про сюжет. Я говорю про сюжет, да? И плюс еще мы пишем про находку, да, вот эту педагогическую изюминку, педагогическую вот эту интересность, которую обе коллеги да, представили на суд жюри, пока только вот в видеовизитке. Мне хорошо слышно, все в порядке. Вы раздумываете пока, да? Сложно? В чем сложность? Пишите. Ага, я так поняла, что думаете. Да-да-да. Смотрите, вот видеоролики, они тем и интересны, что нам нужно быстро, как бы, да, показать за эти 3 минуты вот все, что мы умеем, да, всё, что мы любим, что нас отражает, чтобы с нами вот познакомились максимально много и здорово. Вы увидели 2 совершенно разных, да, уникальных педагога. Один так себя видит, другой так. А нам нужно теперь вот сделать, ну, когда оценить, вот поставить баллы, да. Вот членам жюри, смотрите, как сложно, да. А еще надо нам сейчас с вами не как члену жюри, а проанализировать вообще, вот, да, вот что мы видели, что там чего не хватило, например, в первом ролике или во втором ролике, или наоборот было лишним в первом или во втором ролике. Вот здесь не хватило музыкального сопровождения Алле Сергеевне, например, да, это первый ролик. Так как в первом ролике идея понятна, а во втором непонятно о чем, о музее или педагоге. Ага, здорово. Пока непонятно, да, кто готов написать или ко мне выйти сейчас поговорить, да, о своих каких-то мыслях по этому поводу, о том, что вы увидели или что не хватило где-то вам в знакомстве с каким педагогом. Мгм. Ждали. Я поняла, я поняла. Ну что, да, я поняла, что там второй ролик. Я очень тогда смеялась, когда на областной конкурс этот ролик уже у нас вошел, мы победили на городе, и ну, как бы я не афишировала эту историю, что я наставник и так далее, и ролик начали смотреть члены жюри, и говорят, мы сразу раз смотрим, вроде Настя озвучивает. Думаю, ничего себе, сколько же они заплатили Шлемко за озвучку ролика педагога. Поэтому, да, наверное, здесь зря, кстати, я озвучивала, да, потому что это такая была стратегическая неправильная история. Так, ну, я так понимаю,
Сложно, да, сложно описать, сложно сравнить. Вот смотрите, если брать эти два ролика, мы понимаем, что один ролик глубоко про детей, да, вот он про них, он про педагога в них, да, а второй ролик, он об такой внешней составляющей, что я вот и там, и здесь молодец. И это такой имиджевый такой, да, вот очень такой классный, сильный ролик на имидж, на внешние такие, да, истории. У Елены Владимировны мне лично не хватило, вот, которая музыкальный руководитель, да, мне не хватило еще ее других увлечений, да, чем она занимается, кто она как человек, не как профессионал. Как профессионала я ее здесь увидела очень хорошо в ролике. Я поняла, да, я поняла ее идею, с которой она выходит на конкурс. Я поняла, да, и видно было, насколько вот она вся в детях. Но кто она еще дальше? Вот где она там кто? Да? И вот этот вот баланс, мы будем говорить про некие частые какие-то такие, да, ну не ошибки, может быть, я их назвала ошибки, но это некие вопросы, да, к роликам, которые возникают, когда мы их смотрим. Это баланс между личным и профессиональным. Внутри профессионального баланс между пустым звуком, собственно, да, вот этими пустыми словами про любовь к детям и конкретных, четких твоих убеждений, идей, да, о том, что ты, твоя индивидуальность вот эта педагогическая, ну и так далее. То есть вот это все должно быть как-то гармонично везде в балансе. И вы увидели тоже, что и в одном ролике, и во втором ролике есть так же, как на сайте, мы сайт смотрим, да, вот эти три направления работы. Я и с педагогами могу, я и с родителями могу, и с детьми тоже очень даже неплохо. Кстати, вот у Елены Владимировны это было не очень видно, да, то есть так вот чуть-чуть про родителей было, хотя она с родителями очень много взаимодействует. Ну, собственно, и у Ксении тоже, да, мы не увидели про родителей, а что там с родителями она делает, а каким образом она делает и как. Это связано в основном, конечно, с тем, что это была пандемия, и мы, например, не смогли отснять какие-то кадры, да, с родителями. Но, может быть, вот я говорю, что не было вот этих фотографий подтверждающих. То есть все делали, а фотографий нет. И вот она дистант, и все, и ничего нет. Ну, то есть это вот такая история. Дальше. Ну, и я прошу прощения у тех, кто уже видел мой ролик, но я его тоже должна показать, потому что этот ролик я сняла от начала до конца сама на телефон, там его смонтировала, да, и это уже ну, был такой вот венец того, что я вижу, да, и как я вижу, как снимать ролики. Соответственно, возможно, я его покажу чуть позже, потому что хочется в динамике посмотреть. У меня много роликов, и я там много участвовала в каких конкурсах, но у меня есть вот 3 конкурсных ролика, которые... про которые я хочу, допустим, рассказать, и это тоже будет вам в копилочку о том вот пути, да, который я прошла. Но прежде чем я его покажу, я хочу сейчас показать еще один ролик руководителя детского сада. Руководителя детского сада вы посмотрите сейчас, минуточку. И тоже хочется обратную связь потом получить от вас. Вы видите сейчас, вот мы сейчас на большой экран сделаем, это заведующий нашего детского сада. Вы видите, что называется конкурс «Лучший по профессии в сфере образования». Это наш подмосковный конкурс. Там победитель всегда только один.
и есть денежный приз, поэтому конкурс очень серьезный, очень много желающих, очень такой отбор серьезный. И это ее вот победа, да, и ролик, смотрите, то есть заведующие участвовали в «Лучшей по профессии» по разным номинациям. То есть была номинация, например, там «Долго в профессии», как-то там, как это называется, служу профессии. Была номинация там про инновационную деятельность, разные были номинации, поэтому нам здесь нужно еще фокус держать на том, о чем ролик, в какой номинации она участвует. Вот мы будем на этот вопрос еще отвечать. Ну и понятно, там, может быть, чего-то не хватило. Давайте Однажды, посмотрим. когда я проводила экскурсию по детскому саду, коллега мне сказала очень интересную фразу. Ты рассказываешь про свой детский сад как про долгожданного ребенка. В 2014 году в городском округе Химки Московской области открыл свои двери для малышей детский сад с милым названием «Котенок». С первого дня его существования им руководит Долженко Екатерина Анатольевна, заведующий высшей категории, двукратный победитель муниципального рейтинга «Эффективность и качество управления образовательными учреждениями». Детский сад с первого года вышел на путь развития и внедрения инноваций, поддерживая принцип открытости и благополучия детства. Что такое инновация? Мне кажется, это то, что делает нашу жизнь удобнее, комфортнее. То, что можно взять, легко внедрить, то, что может быть конкурентоспособным на рынке, то, что делает вообще нашу жизнь проще, дает какие-то определенные условия для этой простоты и для этого комфорта. С октября 2015 года в детском саду начинает функционировать Центр игровой поддержки ребенка и семьи «ЦИПР», где мамы с малышами от года получили возможность развиваться, играть, общаться под руководством квалифицированных педагогов. В 2017 году ЦИПР получил статус муниципальной инновационной площадки. В 2018 году с принятием национальных проектов образования и демографии ЦИПР получил новый импульс для развития и в 2019 году стал победителем конкурса на присвоение статуса региональной инновационной площадки в Московской области, уже в качестве группы адаптации и развития «Кошкин дом». «Кошкин дом» – это 4 группы по 10 детей в сопровождении взрослых, которые, ежедневно посещая детский сад, весело и с пользой проводят время игровых сеансов. «Кошкин дом» – это бесплатная услуга, в рамках которой родителям предоставлена возможность вариативного дошкольного образования их малышей, начиная с 1 года. Вы думаете, наши проекты, наши задумки, наши наработки были просто сложены в ящик? Ни в коем случае. Они в какой-то момент начали требовать к себе новых людей, новых сердец, можно сказать, новых соучастников. И так родился следующий проект «Гостевой обмен опытом». Гостевой обмен – это 3- или 5-дневный нон-стоп лучших образовательных практик детского сада «Котенок», детских садов города Химки, а также детских садов России, гостей «Котенка». Педагогические мероприятия, мастер-классы, деловые игры, презентации опыта – вот неполный перечень того, что увидели и привезли с собой педагоги из Златоуста, Севастополя и Перми. В планах гостевой обмен опытом с коллегами Краснодара, Костромы и Карелии. Приглашаем и вас. Угу. Однажды, когда я Так, проводила экскурсию по детскому... Минуточку. Все. Так, про что? В какой номинации? Ну, примерно, да, про что вот ролик, да? Про руководитель и это неверность профессии явно, да? А про что? В какой номинации? Победила наша заведующая. Слушайте, я за эти несколько роликов, мне кажется, прям очень вас сильно познакомила хорошо с нашим детским садом. Ну, по крайней мере, с некими несколькими проектами точно. Ага, да. Алла Сергеевна, отлично, да. Это руководитель, да, который внедряет
инновации. И здесь очень важно, смотрите, тоже мы все думали, как же лучше сделать, вот отразить в ролике вот эти инновации. Их-то вроде бы как, вот у нас там много и тут таких задумок, и таких задумок. И очень важно не перегрузить ролик, а у нас вот еще и вот такая инновация, и еще вот такая инновация, вот держите еще одна, да, а ей нужно было отразить, вот как она, как руководитель, вот что она сделала, да, такого вот полезного действительно, интересного и хорошего для микрорайонов, в котором находится детский сад, для родителей, для педагогов, с которыми работает наша заведующая. И вот максимально вот через эти два проекта, больше мы не стали указывать, да, мы вот как раз и раскрыли, она раскрыла себя. То есть я еще хочу сказать так, что когда любой конкурсант выходит на конкурс, я как наставник ничего за него не пишу никогда, да, то есть это дело конкурсанта. Я могу только вот объяснить, как вам, да, что надо сделать, потом, возможно, эту идею как-то обсудить, ну и дальше конкурсант работает сам. Моего участия там как наставника, ну, до 15-20% максимум, потому что что-то подкорректировать, где-то сделать живее, да, какой-то сюжет уловить и так далее. И если говорить о сюжетной линии, и как раз наш слайд вот здесь сейчас есть, у музыкального руководителя очень было сложно именно с сюжетом. Если у Ксении было понятно, да, что за сюжет, то есть она занимается с детьми виртуальными экскурсиями, да, ребята их сами делают, и занятие у нее было по этому поводу, естественно, да, они конструировали такой проект виртуальной экскурсии о своем городе сами, да, там с ней вместе. Соответственно, и раз это виртуальная экскурсия, значит, мы решили, что ролик, да, вот эта вот форма подачи будет виртуальная экскурсия по ее, например, жизни. И таким вот образом построили ролик. А в случае с Еленой Владимировной очень было сложно, потому что, в принципе, мы сначала взяли идею праздника, да, праздник как детский проект. Но там можно было развернуть какие-то сюжеты, но Елене Владимировне они не подходили. Вот по ее какому-то, да, вот внутреннему состоянию она их не взяла. Она говорит, не могу. Соответственно, это просто тоже был вот некий, вроде сначала, видите, написано тут картина тусклая, дальше картина, мы хотели взять вот эту картину за основу, и вроде как она там потом расцветает разными красками, как проявляется ребенок, как проявляется он и понимает себя, слышит свой голос и так далее и тому подобное. Но оператор это отверг. Он сказал, что так не будет и так не должно быть. В общем, это долгий такой у нас был процесс с ее роликом и с ее сюжетной линией. В моей сюжетной линии, вот здесь, вы видите, да, то есть я взяла за сюжетную линию фотографию, просто какую-то фотографию свою, да, какая я была там до конкурса, во время конкурса и после конкурса. И вот это моя сюжетная линия. Она почти тоже не видна, почти, да, но идея понятна, и понятно, да, вот как бы какие-то рэперные точки, они видны. И вот это тоже очень важно, соединить начало, середину и конец чем-то. То есть вот таким образом. И в ролике руководителя нашего, да, тоже особой сюжетной линии, да, вы видели, нет. Там есть некое повествование и четкий рассказ о проектах, да, какие и что реализовывают. Все. Так тоже может быть, потому что есть определенные, да, заданные номинации, в которые нужно вот поучаствовать и сделать. Так, но сюжетная линия была немного, да, видна, например, ну, как интервью, да, у нее берем в начале интервью где-то на улице, интервью в кабинете, и интервью мы заканчиваем некоторые, да, там какие-то на вопросы она как будто отвечает. То есть, ну,
такая не очень явно видная линия сюжетная, но вот она есть. Так, дальше. Ну и мы подошли к последнему слайду на сегодня. Это критерии, конечно же. Критерии оценки конкурсного испытания, визитная карточка «Я педагог», которые приняты тоже на всероссийском этапе конкурса «Воспитатель года». Давайте посмотрим, что там учитывается. И теперь у нас будет практическая работа, как всегда, по оцениванию роликов. Мы будем смотреть, там еще сейчас посмотрю, наверное, будут какие-то, я определю ошибки некоторые. Вот, будем смотреть и их тоже оценивать. Я буду комментировать. У нас остается полчаса вот на эту работу, и продолжим мы ее на следующем занятии. То есть как можно больше я вам дам различных вариантов, хороших, не очень, да, которые нам нужно будет посмотреть и взять себе на заметку. В конце я дам вам задание на завтра. Мы тоже будем анализировать потом и ваши домашние работы, которые кто-нибудь захочет сделать. Хорошо? Итак, демонстрируются профессиональные достижения педагога в работе с воспитанниками. Сюда могут быть включены, естественно, да, какие-то грамоты, дипломы, но если это будет на экране всего много, то это будет не смотрибельно и неинтересно. Да? Надо продумать, каким образом про них сказать в более интересном формате. То есть, может быть, это будет не одно предложение про достижения и какое-то фото ваше и ребят где-то, например. Демонстрируются достижения педагога в работе с родителями воспитанников и достижения педагога в профессиональном взаимодействии с коллегами. Если мы рассмотрим и расцениваем, например, профессиональные достижения педагога в работе с детьми как грамоты, дипломы и какие-то достижения действительно воспитанников, то достижения в работе с родителями и в работе с коллегами, что может быть? Да, это ваши какие-то рабочие программы, может быть, ваши какие-то интересные проекты с родителями. Да, вот то, что, чем вы живете и чем наполняется ваша профессиональная деятельность. Опять же, сколько на это времени вы можете потратить от ролика? Вот от времени ролика, допустим, 3 минуты. Потому что, опять же, мы говорим про продолжительность ролика. В основном это до 3 минут, да, это важно понимать. И если написано до 3 минут, то лучше не вылезать за эти рамки, потому что у нас есть пункт 2.3, в котором написано, соблюдается временной регламент конкурсного испытания. Вот. То есть это где-то по 1-2 предложения и какие-то фотографии или видео. Верно? Верно. Демонстрируются интересы и увлечения педагога, связанные с профессиональной деятельностью, аспекты профессиональной культуры педагога, разнообразие форм, методов и средств педагогической деятельности, индивидуальный стиль и оригинальность. Вот почему-то в пункте 1.7 слово «оригинальность» вырывают из контекста и делают странные вещи по поводу того, что ролик начинается и продолжается где-то примерно минута, 2, из 3 минут занимает оригинальность. Как я бегу по коридору, что у меня там где-то упало, как меня выдвигали на конкурс «Воспитатель года», да, то есть какие-то такие смешные события, которые хочет отразить педагог и думает, что вот именно это оригинальность. По крайней мере, очень много роликов я таких видела. Это не оригинальность, это не об этом. Дальше.
И здесь вот интересы и увлечения, связанные с профессиональной деятельностью, да, это как раз о нашей педагогической этой находке, да, изюминке, о том, вот что нам интересно, что у нас хорошо получается. Разнообразие форм, методов и средств педагогической деятельности можно тоже, да, вот указать, как вы увидели там у Ксении в ролике, где виртуальные экскурсии. То есть она говорит и про виртуальные экскурсии, то есть она закрывает, что у нас там 1.4, да, критерий. Но еще у нее есть другие аспекты профессиональные, разнообразие форм, да, про которые она рассказывает чуть-чуть, где-то там про конструирование и где-то там еще, не помню в каком месте, но тоже чуть-чуть есть. Про индивидуальный стиль, правда, как бы не знаю в чем. Вот индивидуальный стиль, он в принципе в визитке виден, мне кажется. Но я вам покажу пример и говорю про ошибку некую, да. Сейчас я посмотрю, где у нас эти ошибки. Про универсальность. Про дисбаланс я уже говорила, да, и профессионального. Про универсальность и непроявленность личности педагога. Покажу некоторые моменты, и вы это поймете, в чем ошибка универсальности. Если мы говорим сейчас, про что я тут начала-то, про индивидуальный стиль, видите, индивидуальный стиль профессиональной деятельности и вот эта универсальность. Вот когда ролик, вот содержание ролика, сюжет ролика, вот все в ролике можно взять вот от вас, перенести на другого педагога, то есть заменить просто педагога, да? То есть педагог другой, а содержание все там, стихи, вот это, не знаю, как сказать, сюжет, он тот же самый. Вот есть такие ролики, которые универсальны. И вроде педагог старался, но можно его легко заменить. Сейчас я его покажу, этот ролик. Причем для меня это было тоже очень интересным таким моментом, открытием. Я раньше про это не думала никогда. Но на Фейсбуке вот как-то очень много стало Юлия Глимджановна, это лауреат всероссийского конкурса, негодовать. Она несколько постов даже написала. Я ее понимаю очень хорошо, потому что она говорила, что полностью, приводила прям примеры, да, этих роликов, то есть полностью ее ролик в стихах, да, взяли себе несколько участниц там какого-то конкурса. Вот они попались на глаза, и она просто негодовала. И я тогда как раз и подумала, а ведь вот, ну вот мой ролик, например, его не переложишь ни на кого, да, потому что это только вот мой и больше ничей. Ну, никак он не подойдет никому, не наденется он ни на кого. Вот, а у нее наделался, то есть даже со словами, не меняя слова, да, ну, может быть, сюжетная линия какая-то там, может быть, задумка взята, но абсолютно, чтобы все слова от начала до конца, так не может быть, да. Поэтому, в общем-то, сейчас будем смотреть его, хорошо? Вот. И непроявленность личности тоже сегодня, я думаю, успеем посмотреть. Как раз у нас есть несколько вот минут на эти два ролика. В одном будет непроявленность личности, я сразу про это вам говорю, да, в другом некая универсальность. То есть личность вроде как проявилась, но она такая универсальная. Сейчас, минутку. Сейчас я найду. Угу. Вот вы мне скажете, где универсальное, где не проявлено, да? Вот так вот. В конце вы такое вот задание напишите мне. Так, первый ролик. Я надеюсь, что он пойдет.
Сегодня наш выпуск посвящен самому творческому воспитателю нашей Юлии Викторовне. А чем она отличается от других? Об этом нам расскажет наш специальный корреспондент Василий. Сегодня нам представилась уникальная возможность побывать в творческой студии Юлии Викторовны «Волшебный песок». Давайте посмотрим, чем же там занимаются. Смотрите, из цветного песка можно создавать картины, подарки для родителей, создавать декорации и снимать замечательные мультфильмы. А на выставке можно познакомиться с детскими работами. А сейчас в эфире наша постоянная рубрика «По секрету всему свету». По секрету мы вам расскажем, что Юлия Викторовна делится опытом своей работы со всеми воспитателями Москвы и Московской области. А теперь они узнают и в северной столице нашей Родины, Санкт-Петербурге. А сейчас мы узнаем, что думают о Юлии Викторовне и ее воспитанники, подрастающее поколение Подмосковья, в рубрике «Устами младенца». А для этого мы передаем слово нашему специальному корреспонденту Ксении. Ксения, добрый день, вы в эфире. Я нахожусь в бассейне и беру интервью у Ивана, будущего пловца. Иван, расскажи нам о Юлии Викторовне и ее студии. Я очень люблю ходить в студию «Волшебный песок». Вместе с Юлией Викторовной мы создаем мультфильмы из радужного песка о будущих чемпионах по плаванию. А сейчас я нахожусь в музыкальном... Так, сейчас минутку, не видим ролик. А он пропал только что? Ага, понятно. Вы его слышите, но не видите. Чудесно, браво. Ну, в общем, вы представляли, да, наверное, вы хотя бы слышали. Угу. С самого начала не видели. Все, я надеюсь, почему-то я так делала. Давайте еще разочек, и уже концовочку, не будем дальше. В зале, где девочки занимаются хореографией. Руся, а чем ты любишь заниматься в студии у Юлии Викторовны? Ой, я очень Юлю Викторовну люблю. Мы часто рисуем картины песком о балете. И в будущем я хочу выступать в Большом театре. А сейчас я нахожусь в группе у Юлии Викторовны. Здесь так интересно. Саша, а чем ты занимаешься? Да я просто обожаю строить города из песка. Ведь я будущий архитектор. Вместе с Юлией Викторовной мы создаем декорации для наших мультфильмов. Сегодня мы вам рассказали о нашем замечательном творческом педагоге Чудяковой Юлии Викторовне. Познакомились с достижениями ее воспитанников. Ждем вас в гости в нашу чудесную волшебную мастерскую. На этом наш эфир заканчивается. До новых встреч. Пока-пока. Угу. Так, и сразу смотрим еще одну визитку. Сейчас я ее найду. И нам здесь важно... Однажды майской ночью в гаинской глуши родилась на свет девчонка. Сейчас, минуточку. Звали эту девочку именем Лиана. Девочка росла веселой и забавной. Годы шли, я росла, вот и в первый класс пошла. Затем 9. Так, простите. Что-то идет не так. Минуточку. Передо мной 2 пути. Хотела в Америке идти. Лечить людей хотела я. Угу, все, сейчас, минутку. Разобралась, откуда это. Все, начинаем смотреть вот эту визитку, и дальше мы обсуждаем. Видно? Раннее утро, Медведкова спит. Я на работу иду. Яркий, насыщенный день впереди. Встречи с ребятами жду. В группе темно. Просыпаться пора. Куклам, машинкам, мечам. За руку скоро совсем приведут их не проснувшихся мам. Алло, да, Дмитрий Анатольевич, да, экстудент Удодка, да, акцептовали. Нет, я сама факс принимала, да, нет, я сейчас проверю.
Пойдем играть. Алло, да, Дмитрий Анатольевич, меня пригласили на другую работу. Нет, не юристом, гораздо лучше. Утро торопит моих малышей. Ножки спешат в детский сад. Думают, мамы приводят детей, а отдают мне сердца. Первая встреча. Ну, здравствуй, малыш. Как ты провел эту ночь? Что тебе снилось? Ну, что ты молчишь? Может, застежкой помочь? Теплый, доверчивый, руку возьмет и поведет за собой. Я бы, наверное, в мир обошла, просто идя за тобой. Это сердечко тревожно стучит, маму боясь отпустить. Это сердечко уже рвется в бой, прыгать, смеяться, шалить. Я научилась их стук различать, слышать улыбку и боль. Радостно мне, если вместе стучат все 23 в унисон. Музыка, танцы, веселье и смех, в группе весь день суета. Слышу биение этих сердец, чувствую, если беда. Вот огорчило сердечко мое, слезы текут по щекам. Нет, ты не бойся, я рядом с тобой. Делим печаль пополам, лепим, рисуем, играем, поем, словно большая семья. Все 23 бьются в сердце моем, по 23 живу я. Просто обязана детям отдать сердце свое до конца. Что вам еще о себе рассказать? Мне доверяют сердца. Придет. Угу, все. Так. Да, отлично. Хорошо, Наталья Алексеевна. Подскажите, про какую визитку сейчас был ваш комментарий? Про первую или про вторую? Ага, вторую. Да. Она такая очень трогательная. Там очень здорово есть визуальный ряд совпал, да, с музыкой, да, с вот накалом вот этим вот таким, который хотел донести педагог. Начало очень интересное про то, как она сменила работу, да. Вот теперь нам нужно понять вот, да, вот про универсальность. Вот где было, какой ролик можно взять себе спокойно, да, ну, что-то, может быть, чуть-чуть изменив, и легко его себе забрать. Первый или второй. Легко себе забрать. А если я песком не занимаюсь? Угу. Ну вот я занимаюсь экспериментами. Как я заберу себе ролик про песок? Угу. Надежда Алексеевна думает, что первый. Почему? Да, Алла Сергеевна, вижу первый. Ага, все, да, вы быстро. Да, вот идею. Идею ролика, какую универсальную можно себе забрать в любое место, да? Угу. Да, идею, я поняла вас. Первую. Угу. Просто мы говорим про то, что дети о педагоге делают репортаж, и туда можно наполнить что угодно. Верно я говорю? Да, то есть они будут рассказывать о том,
там, например, как я занимаюсь экспериментами. Правильно, с ними? Но я тогда там поменяю в любом случае, да, содержание, наполненность. Ага, да. Но по наполненности и содержанию вот второй ролик я могу себе взять и представить все вместо Юлии Галимжановны. Уже по содержанию мы говорим, не по форме, да? Могу, правильно, Вера Васильевна, могу абсолютно. То есть я просто убираю там, что я не юрист, вот это начало, да? А дальше я просто беру ее все слова, все стихи. Они трогательные, они пронзительные, они реально очень-очень классные. Они такие, ну там и в конце, да, вот это вот «мне доверяют сердца». Вот все там здорово, да, да, и он очень трогательно представлен, очень. Но он универсален, поэтому она негодует до сих пор. Ну и я ее понимаю, да, почему. То есть другой педагог ее так не покажет, как она показала, потому что это все ее. Но, как это сказать, такая возможность или все это забрать себе, как это слово не могу подобрать, ну, когда подталкивает, да, меня вот этот ролик, забрать все себе вот оттуда. Потому что там ничего внутри, как бы по факту, о том, что интересно педагогу, в чем его индивидуальность, нет. Да, непонятно что. Чем она занимается. Ну, то есть вот понятно, что вот все вот она делает. Мы тоже все это делаем. Вот все мы. А вот что там еще ей важно, что там ей внутри интересно, в чем ее педагогическая изюминка. Вообще, с чем она выходит? Кто-нибудь понял? Да. Легче поменять, так как показана наша ежедневная работа. Спасибо, Ольга. Но он очень трогательно представлен. С вами согласна. Но вот этот ролик, он не отражает вот как раз вот это ну, как бы понимание того, вот, а с чем, а что вам, а что там интересно. А так он, конечно, безусловно, очень классный. И Юля, она обалденный педагог, простите за мой сленг. Вот. И тогда давайте про другое еще, про непроявленность личности. У нас еще 3 минутки. Напишите, пожалуйста, в каком ролике личность была не проявлена вообще. То есть универсальность мы поняли, да? По сюжету первый, да, по тому, как берешь и все, а по содержанию, да, все-таки второй. Он универсальный. По непроявленности личности. Какой ролик? Где? Первый. Угу, да. Спасибо, да. Я думаю, что это очень было видно, очень понятно. Вера Иосифовна, беру ваш аргумент. Приведите мне, пожалуйста, во втором. Почему там личность не проявлена? Чего вам не хватило? Может быть, мы поддержим Веру Иосифовну и задумаемся, да, а что там, почему там не проявлена была личность? Или наоборот, не поддержим. Она написала нашу работу в целом. Да. Вот, но это важный момент, да, что она вроде бы как просто описала работу. Но она там была, вот визуально мы ее видели, мы могли посмотреть, что она там на уровне с детьми как-то там сидит, например, да, изюминки нет, согласна, но ее какая-то просто личность, вот она там была в этом ролике. Мы сейчас понятно, что сравниваем с теми роликами, которые мы уже видели, но очень важно здесь понять, да, что мы не видели вообще в первом ролике педагога нигде. Просто дети, они что-то рассказывали, и мы видели в конце ее фотографию. Все.
личности, непроявленность личности была из 10 10, да, из 10 баллов на 10. Она не проявилась вообще. А если мы дальше там ранжируем, понятное дело, что я вас поддержу в этом смысле, Вера Иосифовна, но мы все равно видели личность, ну, хотя бы чуть-чуть, да, или кому-то хватило, кому-то из вас не хватило личности в профессиональном смысле, да, потому что непонятно было, о чем там и как. И поэтому мы говорим об универсальности. То есть мы здесь вот эти понятия на этих 2 роликах разобрали. Ну, собственно говоря, вот у нас сейчас заканчивается время. Татьяна Валерьяновна, я могу уже... Что мне делать? Или можно продолжить? Или мы можем завершить сейчас. Анастасия Ивановна, вы, конечно же, безусловно, можете завершить. То есть вот как бы такую финальную, запятую на сегодняшний день вы можете поставить. Поэтому я думаю, что разговор, он не завершается. Вы в любом случае его продолжите завтра. Да. Спасибо вам большое за интересные ролики. Я, конечно, Юлию Гелимжановну эти ролики видела, да, и вот эту ситуацию всю знаю, когда действительно ей было очень обидно, когда многие коллеги, также принимающие участие там воспитатели года какого-то муниципального уровня, регионального, они действительно, вы абсолютно правы, они полностью брали вот этот сюжет и полностью просто в своем исполнении преподносили, и это абсолютно, я здесь с вами соглашусь, что вот здесь универсальность, она не сыграла на руку именно медиавизитки, да. И огромное спасибо вам за вот 3 медиавизитки, которые я у вас успела посмотреть. Это вашего музыкального руководителя, это вот с музеем жизни, там что-то победы, да. И вот там мне лично очень понравилась, знаете, какая идея? То, что она есть и в первой визитке, она есть во второй визитке. То, что вы связываете, вот как бы, это незримо читается, профессиональная деятельность педагога, пусть там жизненный этап, какие-то профессии, и обязательно с такими очень важными внутренними ценностями для каждого человека. Есть у него жизненный музей, и вы как раз вот здесь связали именно с музеем Победы, потому что это, это правда. То есть вы как-то связываете вот с теми, я так поняла, может быть, я неправильно поняла, с теми достопримечательностями, такими значимыми, которые есть в вашем муниципалитете. У нас же как принято традиционно, да? Вот сначала первая заставка, какой-нибудь кадр города, там внешний вид, может быть, какие-то достопримечательности мелькают, и потом начинается уже вещание педагога. А здесь все наоборот. Здесь получается вот эта достопримечательность, то есть как бы вы идете от частного к общему, к такому целостному, да. Вот это мне очень-очень понравилось, такая идея хорошая. Но и с музеем, мне лично с музеем идея очень понравилась. Вот сама по себе. То есть форма преподнесения музея, это я вот буквально что уловила, я даже не слушала, что вы говорите, но вот чисто визуальный ряд такой вот уловила. Поэтому спасибо вам, конечно, огромное. Я думаю, что да, наши педагоги обязательно тоже вот откликнутся, и, соответственно, завтра как-то вы выстроите работу, да, поэтому, Анастасия Ивановна, можно завершать домашнее задание, давайте. Да, домашнее задание. Уже с вами давайте по телефону поговорим, хорошо? Да, хорошо. Коллеги, домашнее задание, пока у нас все не отключились, это будет по желанию, я не настаиваю, но мне бы хотелось, да, чтобы у нас хотя бы какой-то один кейс был. Я знаю, что кто-то уже хочет что-то представить на наше обсуждение, и поэтому буду рада, если вы, например, попробуете, да, наметать некую раскадровку, которую я вам показывала, написать что-то хотя бы, я понимаю, что это сейчас сложно и ни к чему вам покажется, но может быть какие-то общие фразы или может быть что-то такое, например, про свою группу, ну, там медиавизитка группы, или может быть про себя, или может быть про детский сад. Может быть, у вас уже что-то есть, да, и вы представите. Но несколько кейсов я готова разобрать с вами, обсудить. И буду очень рада, если вы их представите. Ну, собственно, все. Спасибо вам большое. До встречи завтра. И продолжать будем напитываться разными идеями видеороликов педагогов. И вашими тоже идеями, которые, наверное, у вас созреют за это сегодняшний там вечер, за сутки. Все, я готова прощаться. Спасибо большое, Татьяна Валерьяновна, за сопровождение мое, вот, и поддержку. Спасибо, да, и вам спасибо. Всем спасибо.
До свидания. Отключаюсь.